На пути к гендерному равенству «Женщина в политике» – так назывался День открытых дверей, организованный в последние дни сентября в Камрате общественным объединением «Веста». Данное мероприятие прошло в рамках проекта «Участие через принятие решений». Основная цель проекта – продвижение женщин на уровень принятия решений. В этот день шла речь о равных правах мужчин и женщин, гарантированных законом Республики Молдова, и о женских победах в местных выборах, прошедших в 2015 году. Сегодня у нас проводится День открытых дверей общественного объединения «Веста», в рамках которого мы будем дискутировать на тему того, насколько выполняется в Молдове закон о равенстве шансов, о равенстве прав, то есть это речь идет о гендерном вопросе. Госпожа Волкова также сообщила, что один проект организации органично был дополнен другим «Женщина в политике», который дал возможность бенефициарам участвовать в тренингах по разработке стратегий и планов предвыборной кампании, методах работы с избирателями, освоить искусство публичного выступления. И, конечно же, их успехи – это успехи Весты, коими организация поделилась в ходе Дня открытых дверей со своими участниками. В этом году наши Дни открытых дверей как раз посвящены гендерному равенству, вопросам гендерного равенства, тому, как в Республике Молдова функционируют законы, которые дают нам равные права с мужчинами. И одним из таких прав, которым вы успешно воспользовались, это право на информацию, право на участие в выборах и право на участие в процессе принятия решения. Вот мне очень приятно, что вы успешно это сделали. И вот именно поэтому в программе ярмарки, в программе Дня открытых дверей организации «Веста» ярмарка успеха. Во время Дней открытых дверей, которые мы проводим в рамках проекта, который нам финансирует фонд FHI 360. Это очень такой тоже значимый для нас проект «Участие через принятие решений». В первой части Дня открытых дверей Светлана Миронова, начальник представительства Офиса народного адвоката АТО Гагаузия, сделала презентацию о соблюдении конституционного права женщин на равенство. Вторая часть мероприятия называлась «Ярмарка успеха», в которой своими историями успеха и пользой от сотрудничества с Вестой поделились участницы проекта «Женщина в политике», выигравшие местные выборы и ставшие примарами или советниками. Вот уже на протяжении 6 месяцев мы являемся активными участницами и принимаем активное участие в тренингах, семинарах, акциях. Мне очень понравился тренинг «Разработка стратегии избирательной комиссии». На нем я научилась, как правильно выйти к людям, получить имидж деловой женщины, как правильно обратиться, найти подход, как можно сначала нужно не прийти и сказать то, что тебе нужно. Я должна узнать у человека, как его дела, как его здоровье, что бы он хотел, совместными призвать его к тому, чтобы он тоже не остался в стороне, когда мы делаем хорошее дело, он тоже примкнул. Мне очень понравилось, что вот реализуют и что обязательно женщины докажут своим делом и словом, что они являются гарантом стабильности в Молдове. Потому что этому вопросу в других странах намного проще, они как-то смотрят на эту. Там женщина, она себя чувствует, что она должна, она может, уверена в своих силах. Почему бы нам не доказать, что мы? Потому что там, где руководит женщина, больше порядка. Я приехала сюда для того, чтобы привлечь что-то новое в город Твардица, для того, чтобы мы могли развивать нашу инфраструктуру, может быть, для того, чтобы мы могли развивать нашу благотворительность, милосердие, потому что Женсовет Твардицы, он занимается очень много именно в этом направлении. Очень много помогает малоимущим, социальной группе, детям, инвалидам, пенсионерам, лежачим. То есть вся эта грузоответственность лежит не только на Женсовет Твардицы, но и на Совет городской, на экономических агентов, на примарию. И все вместе мы хотим что-то еще больше сделать для наших людей. А сегодня у нас в Гагаузии мы видим, что есть много удачных примеров женщин-предпринимателей. У нас уже есть примеры удачных женщин в политике. Это как глава региона Башкан
регион, госпожа Влах, которая собой явила удачный пример в политике. То, что женщина может быть в политике, она может возглавлять народ и даже может выиграть выборы с первого тура. Это большое достижение. И это своего рода и закономерность, потому что женщина, в принципе, способна освоить любое поприще в зависимости от тех целей, которые она для себя ставит. Если для нее важнее семья, это, конечно, хранительница очага. Если для нее важнее бизнес, то, значит, она реализуется в плане бизнеса. Если это политика, значит, политика. Но тут есть одно качество женщины, которое, наверное, присутствует только у женщин, это возможность участвовать во всех сферах жизни и одновременно развивать все, и политику, и семейный очаг, что не так удачно получается у мужчин. Данное мероприятие продемонстрировало еще раз, что в нашем государстве есть женщины, которые готовы прийти в политику и внести в нашу жизнь стабильность и процветание, но им нужна поддержка сообщества, семьи, друзей, коллег. От этого все мы только выиграем.